Мой дедушка был величайшим декоратором домов во Франции. Он был очень известен. И я тоже была воспитана так. Я всегда помогала и искала, как сделать все для Прабхупады наилучшим образом. Было много всего, чем я на самом деле обязана своему дедушке. Больше всего он был известен благодаря своим каминам. Он умел делать огромные, невероятные камины, которые работали очень хорошо. И я не могла себе даже представить место для даршанов Прабхупады без огромного камина. Сурабхи с этим совершенно был не согласен. Но я уговорила его. Я сказала ему, это будет очень хорошо, потому что вечером мы будем сидеть вместе с Прабхупадой, когда ему холодно. Этим аргументом я его уговорила. Ему будет очень тепло, и он не заболеет. Поэтому он сделал огромную печь-камин, которую вы можете видеть в комнате Шрилы Прабхупады, когда приходите туда. Она очень заметна, потому что черного цвета. И так пришел день, когда Шрила Прабхупада впервые зашел в свою комнату для даршанов с этой прекрасной печью. Мое сердце билось, и первые слова, которые произнес Прабхупада, были «О, Сурабхи!» Он был немного удивлен. Ты поставил в моей комнате для даршанов камин. Ты поставил мою кухню в комнате для даршанов, потому что в Индии вы никогда не встретите каминов, вокруг которых они сидят все вместе. Печь маленькая и находится всегда в углу, на кухне в любом доме Бриджбаси. Сурабхи посмотрел на меня, он был недоволен. Я тихо сказала ему, скажи ему о вечерах, будет тепло, он не заболеет, это будет очень хорошо для даршана. Он стал говорить Шриле Прабхупаде, Шрила Прабхупада, в этот камин мы поместим дрова, разожжем хороший огонь, и зимой вы будете сидеть, и вам будет тепло. Шрила Прабхупада уже направлялся, чтобы сесть на свое место, когда Сурабхи говорил об этом. Прабхупада резко развернулся и очень строго сказал, вайшнавы никогда не жгут дерево для того, чтобы согреться. Они носят шаль. И он закинул край чадры на плечо. Сурабхи сурово посмотрел на меня. Я вышла из комнаты. Его отчитали. Мы попытались на следующий день разжечь эту печь. Я настаивала. Давай попробуем. О Боже! Прабхупада вошел и увидел, что дом горит, потому что камин не вытягивал дым. Очень трудно создать хорошую тягу. И мы никогда его больше не использовали. Его никогда не использовали.